Муляж. Все, принял решение Станислав Черчесов возглавить сборную России футбольную. Новость громкую, правда, мы потом позвонили почетному президенту РФС Колоскову, и он сказал, что нет, ребята, это кто-то поторопился. Ну а потом было еще официальное заявление, просто такой пресс-релиз от РФС, что, правда, не спешите, у нас еще большое заседание, большой совет, почти через 2 недели, так что нет, Черчесов не утвержден в должности главного тренера сборной России. Раз уж грохнула новость, и раз уж масса изданий, даже после того, как Р-Спорт выпустил, да, это Пост ДПС. издания у себя в Твиттере начали бахвалиться. Да мы еще там, неделю назад написали, да мы еще... Люди, которые, подобно мне, отдалеки от этой истории, давайте знакомиться с Черчесовым, сколько ему, 52 года, Станислав Саламович Черчесов. Я подозреваю, что он наверняка кто-нибудь спаситель, да ведь? Ранее советский футболист, игрок в сборных СССР, заслуженный мастер спорта. Ну, не знаю, может и не осень. Разберемся чуть позже. В 81-84 годах выступал за «Спартак». В 84 году